Спасибо. Пожалуйста, дети, присаживайтесь. Доброе утро всем. Добрый день. И сегодня хочу делиться то, что я в среду уже делился. Es šodien gribu dalīties ar to, par ko jau runāju trešdien. Я чуть-чуть поменял несколько моментов. Dažus momentus es pamainīju. И когда молился прошлый понедельник, Kad iepriekšējo pirmdienu es Бог lūdzu, меня побудил молиться на основании одного местописания. Dievs pamudināja man lūgt, pamatojoties uz vienas Это rakstvietas. Деяния 2:42. Apstuļu darbi Можно уже 2:42. показать, да. И как-то получил вдохновение, да, чтобы не только молиться на основании этого, но и делиться слово с вами сегодня. Saņēmu iedvesmi, lai ne tikai lūgtu, pamatojoties uz šīs rakstvietas, bet arī šodien dalīties ar jums. И так сильно меня вдохновил это местописание, Un šī rakstvieta mani tik ļoti iedvesmoja, что я решил поделиться с вами. ka es nolēmu dalīties ar И to. не только через проповедь, но готовил вот такой, но вы получите этот проповедь, да, на руке. Да? Es gatavoju ne tikai svētkrunu, bet arī tādu materiālu, un jūs dabūsiet šo svētkrunu rokās. Вот, и Наташа или кто-то еще поможет раздавать, Mēs да, sadalīsim конспекты. šos konspektus. Почему? Потому что я хотел бы, чтобы мы об этом думали, Un kāpēc es to daru? Es gribu, lai mēs par to domātu, размышляли, pārdomātu, молились. lūgtu. И после того, как мы это делаем, что мы могли принимать решения для своей жизни, для жизни церкви. Un pēc tam, kad mēs to izdarīsim, mēs varētu pieņemt lēmumu savai dzīvei un arī draudzes dzīvei. Поэтому я призываю вас, надеюсь, что это слово будет для вас ободрением, Es jūs aicinu uz to un ceru, для ka šīs некоторых, vārds būs iedrošinājums jums. как-то хочу призвать вас или ободрить, или даже вызывать иногда. Gribu aicināt, iedrošināt un pat izaicināt jūs. Но, конечно, с хорошим отношением, да, с Un, желанием, protams, ar labu attieksmi un vēlmi. что мы все, как сегодня уже звучал, что мы все могли быть вместе, Un kā šodien jau skanēja, lai mēs visi varētu būt kopā. чтобы ничего не мог разделить нас, Lai nekas mūs что мы neatdalītu. могли двигаться вместе Lai mēs varētu kopā в iet одном направлении. vienā virzienā. И как лучше направление, чем то, что уже показано в Библии. Un kurš labākais virziens, ka tas, kas parādīts Bībelē? То есть это его Божий Tā ir viņa Dieva vēlme draudzē. пример или пример в церкви, который Бог создал для нас, для всех церквей, для всех поколений, для всех временах. Dieva piemērs un tas draudzes piemērs, ko Dievs radīja visai paudzei, visām tautām, ciltīm un visiem Поэтому я cilvēkiem. призываю вас внимательно прочитать, когда вы получите этот конспект, Un tāpēc es aicinu uzmanīgi izlasīt, kad jūs saņemsiet šo svētkrunu и молиться об этом. un lūgt par to. И молиться на основании, как это мне касается. Lūgt pamatojot uz to, kā tas skar mani. Какое решение я должен принимать. Да? Kādu lēmumu man ir jāpieņem. Деяния 2:42 мы уже читаем, да? Mēs jau lasām Apustuļu darbi Написано, что 2:42. они, церковь, да, постоянно пребывали в учении апостолов, в общении, в преломлении хлеба и в молитвах. Да, вот 4 действия, да, которые šeit ir церковь совершала. aprakstītas 4 draudzes. И это была здоровая церковь, Tā bija vesela draudze, сильная. spēcīga. Это не просто были такие законы, которые они должны были исполнять против воли, да? Tie nebija vienkārši likumi, kurus viņiem vajadzēja pildīt pret savu gribu. Это было естественное проявление духовное состояние, которое царствовало в то время в церкви. Tā bija dabiskā uzvedība, izpausme, kura tolaik valdīja draudzē. Я буду их просто называть. Es nosaukšu tos. Потом вы, пожалуйста, возьмите. Не сегодня, к сожалению, конспекты не готовы сегодня. Ne šodien, diemžēl, konspekti vēl nav gatavi, Но когда вы получите, я ободряю вас, прошу вас прочитать bet, kad jūs saņemsieties, jūs iedrošinu un lūdzu в духе izlasīt молитвы, да? lūkšanas garā. Тогда первое, то есть перед тем, что мы посмотрим эти 4 такие аспекта, Pirms mēs paskatīsimies šos 4 aspektus, хочу сделать ударение на отношения, которые у них было.
Gribu likt uzsvaru uz to, kāda attieksme bija viņu vidū. Написано, что они постоянно пребывали. Rakstīts, ka tie patstāvīgi Вот pastāvēja. интересно, что употребляются два слова, похожи, как будто чтобы давать такое ударение на важность этого действия. Divi vārdi ir pieminēti, lai liktu uzsvaru uz šo darbību svarīgumu. То есть они пребывали, Viņi palika, viņi и не bija. просто уже говорит о пребывать, это уже громко говорит. Rakstīts, ka pastāvēja, ka ļoti skaļi tas nopietni bija. Потому что пребывать это не ходить Tas nozīmē nevienkārši или staigāt, приходить, vai iziet, или наблюдать, vai vērot, да, или прийти и уйти. vai atnākt un aiziet. Пребывать говорит о том, что есть постоянство, Pastāvēt saka par to, ka ir patstāvīgi, есть внимательность, ir uzmanība, есть намерение там быть и что-то сделать. ir nodomi tur būt un arī kaut ko darīt. Не просто мимо, Nevienkārši не ejot просто garām, как галочка, nevienkārši ķeksīšu но pēc, пребывать, bet būt, быть, находиться. atrasties. И не просто так, но постоянно. Nevienkārši, bet arī pastāvīgi. Вот мне нравится, один не знаю какой перевод, написано, они продолжали неуклонно Man patīk, в учении, да, в kā vienā no молитвах. tulkojumiem rakstīts, ka viņi palika То есть neatkāpjoties это mācībā. un продолжительный процесс. Tas ir process, kas turpinās. Не один случай. Neviens Ни один gadījums, момент. neviens Это moments. продолжительный процесс. Tas turpinās И process. неуклонно. То есть они не... Un tad viņi Ušli iz neatkāpjoties. kursa, da. Viņi nenogāja no ceļa. Тогда очень важно, что мы все поняли. Почему? Потому что это то, Tāpēc- что дает рост. Ļoti svarīgi, lai mēs to saprastu. Un kāpēc? Jo tas dod mums izaugsmi. Вы должны понимать, что цель Бога Jums ir jāsaprot, ka Dieva для mērķis каждого из нас, katram no mums, для церкви своей, savai draudzēji, состоит в том, чтобы, как говорится в Писании, в послании Ефесянам, ir tāda, un kā rakstīts vēstulē Efeziešiem, написано, доколе все придем. kamēr mēs visi То есть, доколе все придем. nonāksim. Нету в духовном росте какие-то иерархии в теле Garīgā Христова. izaugsmē nav nekādas hierarhijas. Нету определенный человек, который намерен расти так, а остальные вот так. Это достаточно. Nav noteikti cilvēks, kurš grib augt tik daudz, un citi ir tik daudz pieejams. Не важно, какая наше служение, наша функция, наша позиция, наше время. То есть мы Nav- все в этой пути. Nav svarīgi, kāda ir mūsu funkcija, pozīcija, kurā posmā mēs esam. Mēs visi esam vienā ceļā. Доколе придем все в единство веры и познания Сына Божия, в мужа совершенного, в меру полного возраста Христова. То есть поймите, что Бог хочет, чтобы мы все доросли до мера совершенного человека, который являлся Иисус Христос. Saprotiet, ka mēs visi vēlamies nonākt līdz tam mēram, kur bija Jēzus Kristus, līdz tādam līmenim. Это Божий план для каждого из нас. Tas ir Dieva plāns Это katram no Божье mums. желание, Божье намерение, Божья воля. Dieva vēlme, nodoms un griba, Доколе все мы kamēr mēs visi придем. nonāksim. Да? А где лучше расти до этого уровня, можно сказать? Kur labāk kaut līdz šim līmenim? Я скажу, единственное место, где можно это сделать, Es pateikšu vienīgo vietu, kur to var izdarīt. это церковь. Tā ir draudze. Это церковь. Tā ir draudze. YouTube не дает такой рост. YouTube nedos tādu Instagram не izaugsmi. дает такой рост. Instagrams to nedos. Да? Книги не дают такой рост. Grāmatas nedos tādu Даже izaugsmu. если мы одиночки, мы читаем Библию каждый день, Pat ja mēs vientuļi un lasām Bībeli katru dienu, это не дает нам тот рост, который Бог определил для нас. tas nedos mums to izaugsmi, ko Dievs noteica mums. Только в контексте церкви. Tikai draudzes kontekstā. Да? Только когда мы общаемся, вот, когда мы можем пережить в нашей жизни эти 4 аспекта. Tad, kad mēs esam sadraudzībā, kad mēs varam piedzīvot šos 4 aspektus savā dzīvē. И в этом я хочу сказать, что мы все важны, мы все нужны. Un ar to es gribu pateikt, ka mēs visi esam svarīgi un visi esam vajadzīgi. Все нужны. Visi ir vajadzīgi. Если член церкви, вы нужен. Ja jūs esat draudzes loceklis, jūs esat vajadzīgi. То есть, если вы член церкви,
Дом спасения, Ja jūs esat pestīšanas nama draudzes locekļi, Бог поставил вас здесь, Dievs jūs ir ielicis šeit, вы нужны. jūs esat vajadzīgi. Ваши dары нужны. Jūsu dāvanas ir vajadzīgas. А если не действуют, Un ja tās nedarbojās, кто-то будет чувствовать это отсутствие. kāds jutīs, ka tas nav tā Мы trūkuma, все нужны. mēs visi esam Мы vajadzīgi. все должны достигать. Mums visiem ir Поэтому jāsasniedz. Самуил говорил, да, убирать все, что mешает. Un kā Samuels teica, atņemt visu, kas traucē. Потому что, слава Богу, за церковь Дом спасения. Аминь. Paldies par draudzi pestīšanas nams, vai У ne? нас есть нам больше лучше, чем больше хорошо, чем плохо. Mums ir daudz labāk nekā slikti, Но надо иногда сконцентрироваться на то, что как-то останавливает или мешает. bet Правда? dažreiz jākoncentrējas uz to, kas apstādina un kas traucē. Вот как выглядела церковь Lūk, kā izskatījās draudze. и что это для нас значит. Un ko tas nozīmē mums? Написано, что если они пребывали постоянно, Un ir rakstīts, ka tie pats tā и pastāvēja. потом посмотрим, какой был результат Un pēc этого tam пребывания. redzēsim, kāds ir šīs pastāvēšanas rezultāts. Давайте сразу читаю, потому что чтобы вы видели результат, да? Потому что Uzreiz если izlasīsim вы to читаете rezultātu. 43 стих, Ja mēs lasām tālāk и, 43. прости, если я pantu, не сказал тебе, вот, смотри, после этого, после того, что они пребывали постоянно, написано, что страх охватил всех, и многие чудеса и знамения совершались апостолами. Все верующие были вместе и имели все общее, и продавали имения, и имущество, и раздавали всем по нужде каждого. И каждый день, единодушно пребывая в храме и преломляя хлеб по домам, они принимали пищу с радостью и простотой сердца, восхваляя Бога и находя благоволение у всего народа. И Господь прибавлял к церкви спасаемых день ото дня. Аминь. Я знаю, что вы тоже хотите видеть это, правда ли? es zinu, ka jūs arī to vēlaties redzēt, vai ne? Я думаю, что мы все имеем те же самые желания. Es domāju, ka mums visiem ir tāda Что pati все, vēlme. что было когда-то, Lai viss, kas повторялось в жизни kādreiz нашей. bija, atkārtotos mūsu draudzes Поэтому dzīvē. я просто 4 аспектов, и потом буду чуть-чуть Vienkārši поменять направление. 4 aspekti, un tad mainīsim. Или mazliet, продолжать, но vai чуть-чуть. turpināsim. Мы должны пребывать в учении апостолов. Mums jāpaliek apustuļu mācībā. Да, в учении апостолов. Apustuļu mācībā. Что значит пребывать в учении Un апостолов? ko tas nozīmē? Значит учиться. Tas nozīmē mācīties. Значит постоянно быть научен, Pastāvīgi būt iemācītiem, слышать, dzirdēt, участвовать. piedalīties, Когда есть учение, kad ir когда mācības. пастор или пастыря ободряют, или лидеры, давайте приходим на домашнюю группу, изучаем Библию вместе. Kad mācītājs un līderi iedrošina nāciet mājas grupās, kopā studēsim Bībeli. Вот, значит, участвовать, Tas nozīmē piedalīties, пребывать. būt. Я думаю, что вы каждый день кушаете, да? Es domāju, ka jūs katru dienu ēdat. И несколько раз в день, да? Un dažreiz vairākas reizes dienā. Просто представьте, если вы только один раз в неделю кушали. Iedomājieties, ja jūs ēstu tikai vienu reizi nedēļā. Это невозможно. Tas nebūtu iespējams. Это как даже смешно. Tas ir pats То же самое smieklīgi. со Словом Божьим, Tas pats ar Dievu с vārdu, учением. ar mācību. Один раз в месяц, один раз Vienreiz в неделю mēnesī, vienreiz не nedēļā. хватает. Nepietiek. Нам нужно постоянно пребывать. Mums vajag patstāvīgi В учениях. būt mācībā. И, конечно, мы работаем Protams, mēs с strādājam пастырями, с пастором Романом ar Николаем, чтобы mācītājiem, определить наше lai учение. noteiktu mūsu И mācību. скоро будет встреча для членов церкви, Un drīz būs tikšanās draudzes locekļiem, где мы будем как-то об этом говорить, kur mēs par to runāsim, учении. par mācību. о том, что как мы можем больше познать Слово Божие Par to, kā mēs labāk varam zināt Dieva vārdu и исполнять нашу жизнь с Божьим предназначением. un piepildīt mūsu dzīvi ar Потому Dieva что aicinājumu. действительно у Бога есть особенное предназначение для каждого Jo из нас. Dievam ir katram īpaši Когда вы aicinājums больше будете katram no прочитать mums. об этом в этом конспекте, Tad vairāk par to lasīsiet. очень важно
постоянно пребывать в учении, Ļoti svarīgi patstāvīgi palikt в mācībās. учении апостолов. Apustuļu Все, что mācībā. апостоли учили, Visu, ko apustuļi все, mācīja. что написано в Библии. Viss, kas ir rakstīts Как раз Bībelē. апостол Павел говорит, ибо я не упускал возвещать вам всю волю Божию. Un apostols Pāvils arī saka, ka viņš visu laiku Когда, gribēja viņam когда pasniegt Павел to Dieva gribu. попрощался с братьями и сестрами в городе Эфеса, Kad Pāvils bija sadraudzībā ar brāļiem un māsiem, он сказал, я вам Efesā, все научил. viņš teica, es jums Я вам visu всё esmu предал. iemācījis, visu esmu Что такое nodevis. воля Божья? Kas ir Dieva griba? Воля Божья – это Божье намерение для нас. Dieva griba tā Божье ir Dieva намерение для nodoms церкви. katram no mums, Что Бог draudzēji, хочет нам давать, ko Dievs mums vēlās iedot. и что Бог ожидает от каждого из Ko нас. Dievs sagaida no katra, Что Бог хочет сделать через церковь. ko Dievs vēlās darīt caur Это Божья draudzi. воля. Tā ir Dieva И, griba. конечно, объяснить в одном слове это Un, невозможно. protams, vienā vārdā paskaidrot, tas nav Это требует iespējams. время. Tas prasa Пока мы laiku, изучаем, пока мы kamēr mēs размышляем, pētam, пока мы pārdomājam, принимаем, pieņēmam, пока мы верим, kamēr ticam, что это тоже для нас. ka tas arī ir Пока мы mums. начинаем действовать на основании этого слова. Kamēr mēs sākam darboties, И когда мы pamatojoties uz šī начинаем vārda, действовать un kad на mēs основании sākam этого учения, darboties, pamatojoties uz мы šīs начинаем видеть mācības, результатов. mēs sākam redzēt rezultātus. Мы начинаем видеть, как мы меняемся, Mēs sākam redzēt, Как kā люди mēs меняются, mainamies, kā cilvēki как город mainās, меняется, как церковь kā меняется. pilsēta un draudze mainās. Потому что учение апостолов – это здоровая пища. Jo apustuļu Для каждого mācība из tā нас. ir И veselīgs нам ēdiens katram no нужно mums. постоянно пребывать. Un mums vajag pastāvīgi Не palikt. только один раз в Ne неделю. tikai reizi nedēļā, Постоянно bet пребывать. pastāvīgi palikt. Второе. Otrais. Они пребывали в общении. Viņi palika Это то, sadraudzībā. что Самуэль говорил утром, и в среду тоже мы говорили. To, ko Да? Samuels teica un ko mēs Что мы trešdien убрали teicam, всякое препятствие для общения. lai mēs noņemtu jebkādus šķēršļus Чтобы sadraudzībai. мы не создали для себя какую-то элитную группу. Lai mēs neizveidotu sev kādu speciālu grupu. Что мы искали общение, Lai mēs meklētu и что мы sadraudzību. приняли общение. Lai mēs pieņemtu. Что мы возбуждали друг друга для общения. Un ka mēs pamudinātu viens otru sadraudzībai. Я знаю, что есть люди более общительные, Es zinu, ka ir cilvēki, Imēni kuri ir daudz apšķirtini, draudzīgāki un maz есть люди, draudzīgāki. которые любят говорить, Ir cilvēki, kuriem patīk есть runāt, люди, которые любят не говорить un ir cilvēki, kuriem nepatīk или runāt слышать. vai klausīties. И мы все разные. Mēs visi esam dažādi. Мы не можем ждать, пока мы все одинаковые, чтобы общаться. Mēs nevaram gaidīt, kamēr paliksim visi vienādi, lai paliktu sadraudzība. Да, мы должны найти, и Бог поможет нам в этом, вот эта причина для общения. Mums ir jāatrod, un Dievs palīdzēs atrast šo iemeslu Обязательно что-то, sadraudzībai. которое объединяет нас. Obligāti būs kaut kas, kas vieno Какая-то mūs. тема, какая-то Kāda ситуация, tēma, situācija, какое-то переживание, pārdzīvojums, какой-то опыт kāda или какое-то pieredze отсутствие опыта. vai pieredzes trūkums. И когда мы общаемся с человеком, с братом, с сестрой, который имеет опыт, Un kad mēs esam sadraudzībā ar brāli vai māsu, мы kurām ir pieredze, получаем благословение. mēs saņemam мы получаем svētību, помощь. mēs saņemam palīdzību. Поэтому старшее поколение очень ценное для церкви. Un tāpēc mūsu paudze ļoti vērtīga Потому draudzē, что у нас есть опыт. jo viņiem un mums ir pieredze. И важно, что не были разница между с кем общаемся, потому что да, общие интересы. Un lai svarīgi, lai nebūtu atšķirība to ar ko mēs esam draudzībā, jo mums ir Мне понравилось, kopīgas сегодня intereses. сошел в церковь, и Матфей сидел рядом с братом Сергеем. Man patika, ka šodien atnāca un draudzē, un Matvejs sēdēja ar brāli Я Sergeju. думал, что у них общее. Es domāju, kas viņiem kopīgs, Но они общались. bet viņi runāja. Они разговаривали. Viņi bija sadraudzībā. Видно, что Матфей уже понял, что через чего брат Сергей проходит. Да? Lai, kā Matvejs saprata, caur Вы ko понимаете? iziet brālis Sergejs. Поэтому там Saprotat? я напишу, давайте будем выходить из наших пещер, Un tāpēc es šeit rakstu, lai mēs izietu no savām alām. да, и общаться, Un lai mēs esam И найти sadraudzībā. причину Un для atrastu to общения. iemeslu sadraudzībai. и предлагать общение, Piedāvāt и sadraudzību. принимать общение. Pieņemt. Даже если нам трудно. Pat ja mums ir grūti. Потому что общение – это жертва. Jo sadraudzība tas ir upuris. Это жертва угодна Богом. Un šīs upuris patīkams И они Dievam. постоянно пребывали в общении. Un viņi patstāvīgi palika sadraudzībā. Будем на это стараться, и не стараться, будем работать на это. Будем Strādāsim pie молиться, tā, lūgsim, чтобы Бог помог lai Dievs mums palīdzētu. постоянно
Patstāvīgi, пребывать palikt в общении. sadraudzībā. Аминь. Amen. Третье, мы можем или должны пребывать в преломлении хлеба. Mums vajag, un mēs varam palikt maizes laušanā. И я скажу вам то, что когда я читал об этом, да, потому что столько много раз мы читаем, да, Kad es par to lasīju, un tik daudz mēs par to и lasām, много знаем о хлебопреломлении, daudz zinām par maizes laušanu. и понимаем хоть бы часть, что значит, Un daļa saprot, ko но tas здесь в nozīmē. этом вопросе как-то глубокая мысль, огромные глубины. Bet šeit ir ļoti tāda dziļa doma. То есть вечеря Господня – это тайна. Svētais vakarēdienas, tas ir И sakraments. столько много аспектов мы можем обнаружить, да, в это действие. Un tik daudz aspektu mēs varam atrast šajā darbībā. Но я понял одно. Bet es sapratu vienu. И я так в среду я задавал такой вопрос. Un trešdien es biju uzdevis tādu jautājumu. Когда мы решаем не принимать вечерю Господню? Kad mēs nolēmam Bывает nepieņemt в жизни, svēto да? vakarēdienu? Когда, Gadās. но я не буду принимать. Kad mēs sakam, es nepieņemšu. Когда бывает? Kad Почему gadās? мы решаем не принимать Kāpēc mēs вечерю nolēmam Господню? nepieņemt svēto Какие vakarēdienu? причины бывают? Kādi iemesli ir? Ну, я не прошу вас, просто в среду говорили, да? Но Trešdien почему? mēs runājam par Когда to, bet человек kāpēc? обижен, Kad cilvēks ir aizvainots, когда человек кому-то обидел и не просил прощения, kad cilvēks kādu ir apvainojis un nelūdza piedošanu, когда человек согрешил, kad cilvēks sagrēkoja, когда человек обманутым дьяволом, который говорит, ты недостоин. kad cilvēks ir sātana apmānīts un kurš saka viņam, ka tu neesi cienīgs. Понимаете? Saprotiet, И когда это бывает, tas gadās. не только человеку плохо, Ne tikai cilvēkam вся slikti, церковь страдает. visi draudzi cieš tādēļ. Потому что видно, что есть какой-то, не знаю, ситуация, которая мешает его или ее. Droši vien ir situācija, kas traucē viņam vai И Библия viņai. говорит, когда один член страдает, мы все страдаем. Un mēs saprotam, ka ja viens draudzes loceklis cieš, tad mēs visi Тогда ciešam. наша задача перед Богом Tad mūsu uzdevums Dieva priekšā стараться убрать все, что мешает. censties novākt visu, kas И идти traucē. навстречу. Iet pretī. Потому что, братья, как уже говорилось, да, наша церковь прекрасна, но мы знаем, Un kā jau tika runāts, ka mūsu мы draudze ir знаем, что brīnišķīga, есть bet ситуации, mēs которые zinām, до сих пор мешают. ka ir situācijas, kas joprojām traucē. Да? И я как-то умоляю всех нас Un es lūdzu katru no mums, visus, обратиться к всем ситуациям. pievērsties visām И situācijām. как пастор я первый привязан к этому. Un kā mācītājs, es esmu pirmais saistīts ar Потом to. мое желание, не знаю, надеюсь, что получится. Es ceru, ka sanāks, bet mana vēlme ir, То есть, начиная через неделю, не знаю, с вами встречаться, поговорить, обсуждать pēc nedēļas to, что- satikties ar jums, pārspriest, pārunāt и помогать друг другу. un palīdzēt viens otram. И помогать в процессе роста Palīdzēt izaugsmes procesā, и служения. kalpošanā. Потому что мы все призваны. Jo mēs visi esam Мы все aicināti. призваны что-то делать для Бога. Mēs visi esam aicināti kaut ko darīt Dievam. Поэтому пребывать постоянно в преломлении хлеба, по крайней мере, в этом контексте, для меня это значит. Tātad Хотя и palikt много всего еще pastāvīgi maizes laušanā, man šajā kontekstā tas ļoti daudz nozīmē. Потому что то, что объединяет нас, как я уже в прошлое воскресенье говорил, это не наших мнениях, это кровь Иисуса Христа. Un kā es vienu svētdienu atpakaļ runāju, ka kas vieno mūs, tas nav viedoklis, bet Мы не Jēzus одна церковь, asinis. потому что мы все одинаковые думаем. Mēs neesam viena draudze tikai tāpēc, ka mēs visi vienādi Мы одна domājam. церковь, потому что Иисус умер за каждого из нас. Mēs esam viena draudze, jo Jēzus nomira par И Он katru no омыл mums. нас своей кровью, Un viņš atmazgāja mūs ar и savām мы asinīm. принадлежим Ему. Mēs viņam piederam. Аминь. Amen. Это важнее, чем всякие убеждения или учения, или мысли, или Tas ir мнения. svarīgāks nekā kādas mācības, domas, viedokļi. Поэтому будем сконцентрироваться на что Бог сделал для нас, Un tāpēc koncentrēsimies uz to, ko Dievs ir darījis чтобы mums, быть вместе. lai mēs būtu kopā. И не в наших различиях. Un nevis mūsu atšķirībā. И убрать все, что мешает. Un novākt visu, kas И mums четвертое, traucē. они Un постоянно ceturtā пребывали в lieta, молитвах. viņi kopā palika Интересно, lūkšanās. что они говорят в молитве, Interesanti, ka nav rakstīts но в lūkšanā, молитвах. bet lūkšanās. Потому что есть разных видов молитв. Jo ir dažādas lūkšanu veidi. Это как
как букет, можно сказать, да? Var pateikt, разными. tā kā pušķis, Личная молитва, personīga lūkšana, личное искание Бога, personīga Dieva meklēšana, молитва общая, kopīga lūkšana, молитва, когда один ведет и все поддерживают, lūkšana, kad viens vada un visi молитва, atbalsta, когда все молятся согласно тот дар, который Бог дал Богу. lūkšana, kad visi lūdz attiecībā uz to dāvanu, И ko я Dievs ir ободряю devājis. вас, Un es jūs iedrošinu, особенно лидерам, īpaši līderus, больше участвовать в молитвенной жизни церкви, vairāk piedalīties draudzes lūkšanas dzīvē, больше пребывать в vairāk молитвенных служениях, palikt lūkšanas kalpošanās, больше иметь голос в наших молитвах. vairāk pacelt balsi mūsu И lūkšanās. когда я говорю о молитве, то что, вы знаете, пост и молитва, они идут вместе. Un, Да? kad es runāju par lūkšanām, tad arī gavēnis Было бы jo tie iet хорошо, что kopā. мы начали Būtu поститься labi, lai вместе. mēs sāktu gavēt kopā, И найти возможность, atrast iespējas, чтобы молиться больше и больше. lai vairāk un vairāk lūgtu. Я думаю, что мы не всегда оцениваем до конца Es domāju, ka mēs nevienmēr līdz galam novērtējam важность молитвенной жизни. lūkšanas dzīves svarīgumu. Здесь я употребляю иллюстрацию. Šeit es izmantoju tādu Вот вы ilustrāciju. потом прочитайте. Jūs vēlāk izlasīsiet, Когда Иисус сказал, где двое и трое согласятся в чем-то, kad Jēzus teica, ka kur divi vai prosiet, trīs būs vienīgi Bog par kaut atvičājat. ko prasīs un Dievs это слово atbildēs. согласие, это слово Šis vārds симфония. Piekrišana tulkojas kā Simfonija. simfonija. Это как симфонический Tā оркестр, kā откуда идет это simfoniskais слово. orķestris, no kurienes arī radās šīs Где каждый vārds, имеет свой инструмент. kur katram ir savs instruments. Какой инструмент звучит громко, Kāds instruments skan skaļi, какой инструмент звучит очень тихо. kurš skan ļoti klusu, Но главное, что звучал. bet svarīgi tas skan. Главное, что... еще момент, который в среду не говорил. Viens moments, ko trešdien vēl Очень neteicu. хорошо, когда мы вместе молимся, Ļoti labi, kad mēs visi kopā lūdzam. и Бог слышит эту симфонию. Un Dievs dzird šo simfoniju. Но чтобы лучше молиться, Bet, lai labāk lūgtu, нам нужно тренироваться дома. mums vajag trenēties mājās. Что лучше играть во время выступления, Lai labāk spēlētu Muzikanti об этом uzstāšanās знают. laikā, mūziķi to zina, надо играть дома. vajag spēlēt Надо mājās, практиковать дома. vajag praktizēt. Тогда мы более готовы, Tad mēs esam vairāk когда мы gatavi, вместе играем. kad mēs kopā sākam Поэтому я spēlēt. ободряю вас развивать вашу личную молитвенную Es жизнь. iedrošinu attīstīt jūsu personīgo lūgšanas Совершенствовать dzīvi, вашу молитвенную жизнь. pilnveidot jūsu lūgšanas dzīvi, Развивать ваше тайное место с Богом. attīstīt jūsu slepeno Тогда, когда мы kamperi ar придем Dievu. вместе, Tad, kad mēs nāksim все kopā, инструменты они уже visi instrumenti, готовы, tie jau būs чтобы вместе gatavi, играть. lai kopā spēlētu. И вот эти 4 элемента производили такой рост, Šie 4 elementi radīja tādu такая izaugsmu, атмосфера, tādu atmosfēru, где они делились, kur viņi kopā они dalījās, поддерживали друг друга. atbalstīja viens otru. Бог сам привез людей в Dievs церковь. pats veda cilvēkus draudzē. Они раздавали все низшим, и Viņi visu sadalīja не nabagiem. было нужды Nebija nevienam в vajadzības теле Христовом, Kristus miesā, потому что они постоянно пребывали jo viņi pastāvīgi palika в учении, mācībā, в общении, sadraudzībā, в преломлении хлеба maizes laušanā и в молитвах. un lūgšanās. Аминь. Amen. Поэтому прочитайте. Izlasiet. И я хочу сделать заключение. Un gribu darīt tādu noslēgumu. На основании одного местописания. Pamatojoties uz vienas rakstvietas. Это чуть-чуть похоже, но чуть-чуть как-то. Tas mazliet Другое ir направление. līdzīgi, bet arī cits virziens. Матфея 6. Mateja 6. nodaļa. Ищите прежде всего или прежде Царство Божие и правды Его. No sākuma meklējiet Dieva taisnības un viņa И все это valstību. приложится к вам. Un vispārējais jums tik Вот здесь piemests. есть 4 слова. Šeit ir 4 vārdi. И хочу ободрить вас, что мы тоже размышляли об этом. Un gribu iedrošināt, lai arī par to mēs pārdomātu. Pirmkārt, Ищите. meklējiet. Что такое искать? Meklējiet. Искать Ko nozīmē в meklēt? Библии заключает идею, что мы активно ищем. Bībelē meklēt nozīmē, ka mēs Мы esam не ждем, aktīvi. пока придет. Mēs negaidām, kamēr Мы nāks. идем, пока найдем. Mēs
Meklējam, Мы kamēr ищем. atradam. Mēs Ищем, как meklējam, археолог, который kā копает arheoloģi, kuri и ir хочет rok, найти это сокровище. kuri grib atrast dārgumus. Постоянно, не Pastāvīgi, останавливаясь. neapstājoties. И нанимают людей, и раскрывают все, и капают, потому Cilvēkus что aicina хотят strādāt, lai найти viņi сокровища. raktu un atrastu tos А? dārgumus. Да, артефакт или что-то, да, древнее. Для нас есть сокровище, Mums ir Царство Божие, tas noslēpums Dieva valstība. который человек был готов продать все, чтобы покупать. Cilvēks bija gatavs pārdot visu, lai to nopirktu. Да, искать, это постоянно это слово потребляется. Un pastāvīgi šis vārds meklēt, Так как Бог Пieminēts. нас искал, kā Dievs mums ir meklējis. потому что Иисус пришел, чтобы спасать, искать и спасать Jo потерянных. Jēzus atnāca, lai meklētu un glābtu. Мы можем искать Его Царство. Mēs varam meklēt viņa Всем valstību. сердцем, все Ar visu желанием. sirdi, ar visu vēlmi, Да, всего, что у нас есть. ar visu tas, kas mums ir. Аминь. Чтобы постоянно мы задавали, где Царство Божие? Lai mēs pastāvīgi Как uzdod я могу jautājumu, найти kur его? Dieva valstība, kā es varu to Как atrast, я могу войти? kā es varu tur ieiet, Искать, искать. meklēt. Второй, Otrais, что мы должны искать Царство Божие? kas mums jāmeklē Dieva В наше valstībā. поколение, наша эра, наши веки, да, Mūsu paudzē, mūsu нам трудно gadsimtā, понять царство. mums grūti saprast to vārdu Может быть, valstība. кто-то, который жил в Советском Союзе, может быть, что-то похожее есть. Varbūt kāds, kas dzīvoja Padomju Savienībā, domā, ka kaut kas līdzīgs Потому ir, что все принадлежало государству. jo viss piederēja valstī. Государство решило все, что нужно нам делать, что нельзя Valsts делать. nolema, ko drīkst mums darīt, Запретили, kas nedrīkst, понимаете, то есть вот aizliedza. сила, которая сверху Tas руководит нашей spēks, жизнью. kas no augšienes vada mūsu A? dzīvi, Власть, да. vara. А мы сегодня по-другому думаем. Šodien mēs domājam savādāk. Сегодня у нас демократия есть. Šodien mums ir demokrātija. Мы выбираем, кого мы хотим. Mēs izvēlamies to, ko vēlamies. А если нам не нравится, мы Ja вычеркиваем nepatīk, tad mēs и izslēdzam. выбираем другого. Un tad izvēlamies citu. Это дух, который царствует в этом мире. Tas ir gars, kas valda Duh tagad šajā независимости. pasaulē. Neatkarības Я gars. сам решаю, Es pats я сам nolēmu. делаю Es все, pats daru как мне visu, кажется лучше. kā man liekas labāk. Да? А царство это совсем другое понятие. Bet valstība ir pavisam cits jēdziens. Есть царство, есть царь. Un Есть Господь. valstībā ir ķēniņš, ir kungs. Аминь. Иисус есть Господь. Jēzus ir kungs. И Он владеет всего Вселенной. Un viņš valda par visu visumu. Ему все принадлежит. Viņam viss pieder. И мы принадлежим Ему. Un arī mēs viņam piederam. Тогда вот развивать это понятие очень важно для нашего духовного роста. Ir ļoti svarīgi attīstīt šo sapratni mūsu garīgai Искать Царство izaugsmei Божие Его правды. un meklēt Dieva valstību un viņa taisnību. Что такое правда Его? Kas ir viņa taisnība? Божья правда, Божья Dieva taisnība. праведность. Dieva Не наша taisnība. праведность. Ne jau mūsu. Не наше мнение, не Ne наши mūsu аргументы. viedoklis, ne mūsu Божье argumenti. мнениях, Божьих Bet аргументов. Dieva viedoklis un Dieva А что такое argumenti. Божья праведность? Kas ir Dieva taisnība? Это Иисус Христос, Tas ir Jēzus Kristus, который умер за нас, kurš ir miris par mums, который простил все наши грехи, kurš ir piedarījis visus mūsu который искупил grēkus, нас, kas atpirka mūs, что мы принадлежали Ему, lai mēs viņam что вся piederētu, наша жизнь принадлежала Ему. lai mūsu visa dzīve Что piederētu все, viņam. что мы имеем, было понятие, что это не наше, это Lai Его. viss tas, kas mums pieder, mums būtu tā sapratne, ka tas nav Это- mūsējais, bet viņam Это pieder. досконально и важно для христианина. Tas ir ļoti svarīgi kristietim. Просто мы не можем жить настоящей христианской жизнью, если мы не понимаем этот факт. Mēs nevaram dzīvot īsto patiesu kristiešu dzīvi, ja mēs nesaprotam šo faktu. Мы не можем разделить нашу жизнь, это мое, это Бога. Mēs nevaram savā dzīvē sadalīt, tas ir manējais, Всё un tas pieder принадлежит Dievam. Ему. Viss viņam pieder. Поэтому написано, прежде ищите, Un прежде tāpēc всего, rakstīts, ka pa priekšu meklēja приоритетов. prioritātes. Это вопрос приоритетов. Tas ir prioritāšu Где jautājums. наши приоритеты? Kur ir mūsu Где prioritātes? наши самые глубокие заботы? Kur ir mūsu visdziļākās Где rūpes? наши самые глубокие переживания? Kur ir mūsu visdziļākie В pārdzīvojumi? материальных переживаниях, Materiālie переживания, связанные с нашим статусом. pārdzīvojumi, kas saistīti С ar нашей mūsu судьбой. statusu, ar mūsu likteni. А где самое наше главное переживание? Kur ir vissvarīgākais mūsu Обращайте внимание, pārdzīvojums? Иисус говорит, переживайте со Царства Божьего, Pievērsiet uzmanību, ka Dievs за Его saka, правду, pārdzīvot par Dieva valstību, par viņa taisnību. приоритетов.
Tas ir Это prioritāte. очень важный элемент жизни христианина. Ļoti svarīgs elements kristiešu dzīvē. Кто-то писал, христианская жизнь начинается с того, Kāds ir rakstījis, ka kristīga dzīve sākās ar to, что Царство Божие ставится выше личных амбиций, материальных благ и забот. ka Dieva valstība ir augstāka par personīgām ambīcijām, materiāliem labumiem un rūpēm. Аминь. Amen. Кто-то говорил, то, что стоит на первом месте Kāds teica, kas ir pirmajā vietā в вашей жизни, jūsu dzīvēs, будет определять все остальное. tas noteiks visu pārējo. Вся ваша остальная жизнь, Visa jūsu pārējā dzīve, вся ваша судьба visi jūsu liktenis. зависит от какое место занимает Царство Божие в нашей жизни. Tas и его atkarīgs правда. no tā, kādu vietu Dieva valstība aizņem jūsu А что такое dzīvē. царство, мы говорили, это царь Kas ir valstība, mēs teicam, tas ir ķēniņš и его намерения, un viņa nodoms, его желания, viņa vēlme, чтобы царство распространился lai valstība izplatītos в нашей жизни, прежде mūsu всего. dzīvēs pirmkārt. Тогда первая церковь имела приоритетов. Pirmai draudzē bija prioritāte. Учение апостолов, Apstuļu mācība, Общение. sadraudzība, преломление хлеба maizes laušana и молитва. un lūkšanas. И четвертое, Un ceturtā, и все приложится к вам. kas viss jums būs piemests. А что такое klāt. все остальное? Kas ir tas vispārējais? Все. Viss. Все. Tas ir viss. Иисус в контексте говорит о пище, Jēzus kontekstā saka, jā, tur Pitjā, ēdiens, одежда. dzēriens, apģērbs. другими словами, он Цитiem говорит vārdiem viņš saka- о всех вещах, Viņš runāja par visām lietām, из-за которых иногда Царство Божие может оказаться на втором или на третьем месте. kuru dēļ Dieva valstība var nonākt 2., 3. vai pat 4. vietā. Если Бог тебя призвал, Ja Dievs tevi ir кстати, aicinājis, Бог всех нас призывает. starp citu, Dievs katru no mums ir Бог всех aicinājis. нас призывает. Dievs visu, katru Есть aicina. призвание, Ir aicinājums, есть дар ir или dāvana дары, vai dāvana, есть функция. ir funkcijas. И Бог сказал, Бог, что ты глаз. Un Dievs pateica, tu esi acs. Но я хочу быть рукой. Нет, ты Es gribu глаз. būt par roku, nē, tu esi acs. И надо согласиться с этой, как Un vajag воля Божья Piekrist для нас. tam, kā Dieva gribēja. Ну, это, конечно, длинная тема. Tas ir tāds garš Но tēmats, все приложится. bet viss. Конечно, Tiks мы piemests. переживаем о наших нуждах, да? Protams, mēs pārdzīvojam par mūsu А vajadzībām. кто-то может быть, как буду кормить свою семью? Kāds varēs domāt, kā es barošu savu ģimeni? А, пришло такое, может быть, простая иллюстрация. Nāca tāda vienkārša ilustrācija. Представьте, что вы познакомитесь с Элон Маском. Iedomājieties, ka jūs iepazīsties ar Ilonu Masku. Вы знаете, кто он? Jūs zināt, kas tas ir? Это современный мир. Для Mūsdienīga старшего поколения pasaule. с Ротшильдом или Билл Гейтс. Vecākajai paudzei Bills Gates vai И он нанимает вас. viņš jūs pieņem. Он говорит, какая твоя способность? Ну, Viņš prasa, kāda ir tava spējas. ну, когда он говорит, ты будешь чистить, вот после того, как работники работают, Nu, ты labi, будешь чистить. kad visi pastrādās, tu visu satīrīsi, sakārtosi. И кому-то говорит, а что, чем ты занимаешься? Я Citam prasa, ar ko tu nodarbojies. бухгалтер. Es esmu А ты будешь grāmatvedis. тогда в офисе. Tad tu ofisā būsi. Да? А я музыкант, а тогда ты будешь играть, пока все работники Tātad, kamēr, ja tu esi работают. mūziķis, kamēr visi tur strādās, tu spēlēsi visiem. Понимаете, Элон Маск. Ilons Masks. А где вот замечательный момент в Un этой истории? brīnišķīgs moments šai stāstā. Что Элон говорит, я хочу, чтобы ты полностью посвящался свое дело в моей фабрике. Un Ilons Masks saka, es gribu, lai tu pilnībā nodevies tam darbam, kas ir manā fabrikā. А если у тебя есть нужда, Un ja tev ir vajadzība, вот мой номер телефона, reku mans telefona numurs, позвони мне, pazvani man, когда хочешь. kad vien vēlies. Есть нужда у тебя, позвони. Ir vajadzība, tad zvani. А мы спрашиваем, ты уверен? Да, я уверен. Viņam paprasīs, tu esi pārliecināts? понимаете, Jā, es esmu pārliecināts. Ключ истории. Saprotiet, Что мы stāsta не nozīmi, идем jēgu. по иерархии, пока мы достигаем. Mēs neejam hierarhijas Мы līmenī, напрямую kamēr имеем sasniedzam. связано с... Mums ir pat taisno saistība. Не было бы замечательно, Vai nebūtu brīnišķīgi, что так и было. lai tā arī Но būtu? я хочу сказать, что так и есть. Bet es gribu pateikt, ka tas tā Потому что arī ir. Элон Маск, Jo Ilons Masks, хотя и триллиардер, kaut gan tas ir он владеет kāds, viņš valda 0,21%
Viņam ir 0,21% от всех ресурсов. no visiem resursiem. Представляете? Iedomājieties, А у нас есть bet mums ir хозяин, valdnieks, который владеет всей Вселенной. kurš valda par visu. И его ресурсы Un не viņa заканчиваются resursi никогда. nekad Amen. nebeidzās. Amen. И он тоже говорит нам, у тебя есть нужда? Un arī viņš saka, mums tev ir vajadzība. Позвони мне. Pazvani man. Но главное, Bet что ты svarīgākais, занимался в том, что я тебе... lai tu Prasīju. darītu to, ko es tev esmu Amen. lūdzis. Поэтому не Amen. заботьтесь Tāpēc nerūpējieties о второстепенных. par otršķirīgām lietām. Посвящайте Богу. Nododiet un veltieties Служите Dievam. Ему. Kalpojiet viņam. Ищите Царство Meklējiet и Его valstību, праведность. viņa taisnību. А что, бросить работать? Un ko vienkārši Niet. strādāt? Nē. Потому что ваша работа Jūsu darbs. не дал Бог вам, чтобы вы кормили семью. To Dievs nedeva jums, lai jūs barotu ģimeni. Бог об этом заботится. Dievs par to rūpējās. Ваша работа, Jūsu darbs, чтобы вы там lai jūs tur были солью būtu par sāli и светом. un par gaismu. Аминь. Amen. Что вы представляли Царство Его Lai jūs и Его tur- праведность, Parādītu viņa valstību un viņa где вы taisnību. находитесь. Tur, kur jūs atrodaties. Ради Царства. Блажен христианин, Valstības который dēļ. так понимает, Jā. Svētīts tas kristietis, Почему он kas работает? saprot, kāpēc viņš tur strādā. почему Бог дал работу. Kāpēc Dievs ir devis darbu. Аминь. Amen. Ищите прежде Pirmkārt meklējiet Царство Dieva и Его valstību, праведность viņa или taisnīgumu. правды, и все остальное Un vispārējais приложится. jums tiks Amen. pienests. Amen. Помолимся? Tagad lūksim. Аминь. Я хотел, что группа прославления пела первую песню. Там Es gribu, lai говорится о верности, да, верность Божьей. Что мы закончили нашу проповедь с прославления, pabeigsim mūsu благодарением svētrunu Господу. ar dziedāšanu un pateicību. Dievam. Аминь. Аллилуйя. Тогда это время принимать решения. Да? Šīs laiks pieņemt Не lēmumu. сегодня, Ne но в это šodien, время bet šajā laikā Бог будет побуждать нас принимать решения, Dievs mūs pamudinās pieņemt lēmumu, обнаружить наше призвание, atrast mūsu aicinājumu, определить наш дар, нашу функцию. noteikt mūsu dāvanu В теле un funkciju Христовом. Kristus miesā. И вам будет дано возможность посвящаться. Būs dota iespēja veltīt sevi, Посвящаться в дело, которое Бог определил для вас. veltīt tam darbam, ko Dievs ir noteicis Чтобы jums, мы все прошли. lai mēs visi, Отец